которую Гуранги мы прибыли в это чрезвычайно возвышенное трансцендентное место, храм Адикешевы. Можно сесть просто, правильно. Когда наш Шри Шатинанда Гоури прибыл во Враджа-Мандалу, следуя исторической традиции, первым делом он посетил Матхуру, город. There are many holy cities in India, especially seven are prominent. В Индии много важных святых городов, и из них почитается особым образом. Like Kashi, Kanchi, Pushkar. But of all the holy cities, Mathura is supreme. All the other holy cities, the goddesses of those cities, offering arti and worshipping Mathura Devi. Но Матура занимает самое возвышенное положение среди всех этих святых городов, и все богини всех других святых городов проводят арати Матуре Деви. Aho Madhupuri Dhanya Vaikunthascha Gariyasi Dina Vekam Nivasena Харо Бхакти Праджаяте. And he said, телефон отключили сразу и навсегда. Кого сказали? Ахо Мадхупури Дханья. Ахо! How wonderful, how astonishing is the fortune of Mathura, known as Madhupuri. Ахо, как удивительно удача этого города Матуры. Матхупури. Madhupuri means the city of Madhu, honey, sweetness. Матура также называется Madhupuri, город сладости. And Madhu also means wine. Madhu также означает вино. Because this is the place of the Yadu dynasty and they are famous for drinking. Воины династии Яду славятся своим пьянством, а Матура — это их обитель, там, где они живут. Krishna is the son of Nandini Yashoda, but Balaram is the son of Vasudeva Rayini. And Vasudeva is Matura Basi. Кришна — это сын Нанды Йашоды, но Баладам — он сын Рахини и Васудева Махараджи, то есть он Матура Баки. So holding a cup in his hand, cup of Varuni wine. И всегда в ревности божества Баларама подисполнили так, что Баларам держал в руках чашу вина Варуни. Ever since Yayati Maharaj cursed his son Yadu, ever since that time in the Yadu dynasty, their tendency was always to drink. С тех пор, как Яяти Махарадж проклял своего сына Яду, возникла вот эта склонность к пьянству в этой династии. How did the Yadu dynasty disappear from this world? Вы знаете ли о том, как династия Яда ушла из этого мира? They became drunk and were fighting with each other. Они напились и стали... So, this place is called Madhupuri. Aho Madhupuri Dhanya Vaikunthascha Griyasi. It is superior to Vaikuntha, the spiritual world of Lord Narayan. Where you are sitting now is beyond Vaikuntha. Dina Mekam Nivasena. By only staying one day in Mathura. Даже если человек проведет всего лишь один день в Матхуре. Харо Бхакти Праджаяте, then Bhakti for Krishna will appear in your heart. Just by staying here for one day. Харо Праджаяте, то Бхакти Кришне появится в сердце этого человека. And if you stay here for 3 days, а если вы проведете тут 3 дня, then you will attain Krishna Prem. То вы обретете Кришна Прему. So this glorification has been given in the Shastra. Это прославление Матуры описано в Шастре, в Священном Писании. So coming from Puri, when our Sri Chaitanya Mahaprabhu saw Mathura in the distance, then from far away, Chaitanya Mahaprabhu was bowing down and giving Dandavat Pranam to Mathura. И когда, завершив свое путешествие из Пури сюда, Chaitanya Mahaprabhu издалека узрел купола храма Матуры, он стал кланяться. And his love for Krishna increased 100 times. И его любовь к Кришне усилилась 100 раз.
So first of all, he took bath in Vishram Ghat. We're going there after a little later. Первым делом он отправился к Вишрам Гату, Because it's the niyam, the rule. When you come to a holy place, the first thing you have to do is take a bath. Nine. Существует такое правило niyam, когда вы прибываете в святое место, первым делом нужно принять омовение. And after taking bath, the first place that Sri Chaitanya Mahaprabhu came was this place, the temple of Adi Keshava. И сразу после омовения Чайтанья Махапрабху отправился сюда, в этот храм Ади Кешавы. So this temple was established 5,000 years ago by the great grandson of Krishna, Badranath. И вот этот храм был основан 5000 лет тому назад правнуком Кришны Баджранаба. So when Chaitanya Mahaprabhu arrived here, Когда Чайтанья Махапрабху прибыл сюда, he was loudly chanting, очень громко он воспевал. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. And he was jumping and dancing like a madman right here. И прямо тут в центре храма он подпрыгивал высоко. In front of a beautiful deity of Adi Keshav. Как безумец он плясал. I pray he'll give us his darshan very soon. Перед Ади Кешавом, и мы надеемся, он одарит нас своим даршаном скоро. So darshan kab hoga? Четыре часа будет даршан. In 40 minutes. In 40 minutes. Acha, okay. So then we'll go in the Janmasthan and come back for darshan. 29 minutes. Thank you. So Mahaprabhu came here and it was filled with people. Махапрабху вошел в храм, и храм был набит людьми. Тут было полно. And Mahaprabhu was jumping and shouting, Hari Bol, Hari Bol! Махапрабху высоко подпрыгивал и воспевал Hari Bol. And when the people of Mathura saw him, когда жители Матхуры увидели читание Махапрабху, by his mercy they realized, oh, Krishna himself has come back to Mathura. По его собственной милости они осознали, что Кришна вернулся в Матхуру. To give prem to all of us. Чтобы подарить премой всех. Everyone was crying. Все зарыдали. And trembling. Задрожали. But especially there was one old brahmana. То среди посетителей храма был один пожилой брахман. And that brahmana began to dance with Chaitanya Mahaprabhu. И следом за Чайтаньей Махапрабху этот брахман стал танцевать. And he was having so many ecstatic symptoms. И в нем проявлялись много сатвика бхавы, экстатичных симптомов. Even Chaitanya Mahaprabhu was surprised. Даже удивили эти сатвика бхавы удивили самого Чайтанью Махапрабху. So when the kirtan was over, Mahaprabhu called that old brahman. Come, I want to speak to you. После того, как киртан подошел к концу, Чайтанья Махапрабху подозвал себе этого брахмана, он хотел побеседовать с ним. He said, "You have very uncommon symptoms of love for Krishna." Он сказал, я заметил в тебе удивительные симптомы любви к Кришне, очень необычные. From where did you get this love? Откуда ты обрел эту любовь? See, transcendental love is not available anywhere in the material world. It's not a material emotion. Нужно понимать, что трансцендентная любовь она недоступна нигде в этом мире, потому что это не мирская эмоция. It is a gift that comes to us heart to heart in our guru parampara. Это духовный дар, который мы получаем от сердца к сердцу через гуру парампару. So that old brahmin said, many years ago, one sannyasi was traveling to holy places. And he came to Mathura and stayed in my home, and his name was Madhavendra Puri. И Браман поведал Шри Чайтанья Махапрабху, что много лет тому назад один странствующий монах Саньяси, он путешествовал по святым местам Индии, и он остановился на ночлег в моем доме. Then that old Brahman said, его звали Мадхавендра Пури. Unless one has a relationship with Madhavendra Puri, such beautiful praying for Krishna, not even a cent of that is available anyway. Махапрабху сказал. The Brahmin said to Mahaprabhu. И Браман сказал, без контакта с такой личностью, как Мадхавендра Пури, ни капля Кришна премы не сможет появиться, такого калибра не сможет появиться в сердце человека. So this is a fact. If you want to express highest ecstatic love for Krishna, unless you have a sambandha, relationship with Madhavendra Puri, it's not possible. Поэтому это истина, если у вас нет самбанды, отношений с Мадхавендрой Пури, то вот эта
наивысшая любовь, проявление наивысшей любви к Кришне будет закрыто для вас. Hearing these words, Chaitanya Mahaprabhu immediately fell down on the floor and gave pranams at the feet of that Brahmin. Услышав ответ Брахмана, Чайтанья Махапрабху мгновенно пал ниц перед ним и склонил голову его стоп. And that old Brahmin became nervous. A sannyasi is giving pranam, and then he got down on the floor also, tried to get lower. Brahman растерялся, смутился и тоже пал на землю, пытаясь лечь тоже ниже, чем лежать ниже, чем Чайтанья Махапрабху, потому что было неловко, что сannyasi предлагает ему поклон. Chaitanya Mahaprabhu said, no, don't do that. It's not appropriate for you to give pranam to me. Махапрабху сказал, ни в коем случае не кланяйтесь мне, это совершенно неуместно. So then that Brahmin said, but you are sannyasi. Brahman сказал, но вы же sannyasi, я должен кланяться вам. Mahaprabhu said, but you are on the same level as my guru. Махапрабху сказал, да, но ты на одном уровне старшинства, как мой гуру для меня. So then the servant of Mahaprabhu, Balabhadra Bhattacharya, explained to that Brahmin. И тогда слуга Чайтаньи Махапрабху, Балабхадра Бхаттачарья, объяснил этому Брахману. That she, Чайтанья Махапрабху, is a disciple of Ishwara Puri, who is disciple of Bhagavanta Puri. So, you are the godbrother of his guru, so he is bowing down to you. И он поведал этому Брахману, что Чайтанья Махапрабху ученик Шри Ишвари Пури Пада, который в свою очередь является учеником Бхагавантры Пури. Поэтому этот Брахман был братом Боги, учителя Чайтанья Махапрабху, и поэтому для Чайтанья Махапрабху он был достоин почтения. So try to follow Sri Chaitanya Mahaprabhu. Вы все старайтесь следовать этикету. Always give respect to the senior Vaishnavas of the previous generation in Diksha. Все старайтесь очень строго следовать вайшнавскому этикету, выражая почтение вайшнавам предыдущего поколения, старшим вайшнавам. Though Mahaprabhu was a sannyasi, and the Brahmin was a grihastha, but Mahaprabhu was giving pranam to him because he saw him in the same generation of his guru there. Потому что сам Чайтанья Махапрабху очень строго и трепетно относился к вайшнавской мариаде и этикету поведения. И сам, несмотря на то, что он саньяси, и по ашраму он старше этого брахмана, он кланяется ему, признавая его духовное превосходство. The Brahmin said, oh, Madhavendra Puri was so kind, he stayed in my home and even accepted the prasad that I prepared for him. Браман радостно делился с Чайтаньей Махапрабху этой историей, что Мадхавендра Пури был настолько милостив, что он провел несколько дней у меня в доме и даже принимал прасад, который я готовил для него. So this Brahmin was from the Sanodiya community, and sannyasis usually they don't eat in their home. Так как Браман был родом из определенной касты, общины Санудия, то саньяси обычно не кушают в домах таких браманов, потому что они считаются более низкой кастой, чем другие брахманы. So then Chaitanya Mahaprabhu said, then I will also come to your house and take prasadam there. Чайтанья Махапрабху сказал, но раз так, я тоже хочу прийти к тебе в гости и почтить прасад у тебя. Others may criticize me, but I don't care. И если даже другие будут критиковать меня за это решение, мне все равно. Because in Bhagavad Gita, Sri Krishna said, Yad yad acharati shrestas, tad tad evetarojana, sayat pramanam kurute lokas tad anuvartate. Whatever a great person performs, whatever they do, that is praman, the evidence that we should follow. Потому что в Бхагавад-гите Кришна говорит, что поведение возвышенной личности или великого человека является эталоном поведения для остальных. Если так поступает великая личность, то все должны следовать его примеру. So if Madhavendra Puripad has eaten in your home, then I should also follow that. И раз Мадхавендра Пурипад кушал у тебя дома, то я обязательно хочу тоже покушать у тебя дома. In fact, this is the standard by which we understand what to do and what not to do. На самом деле, это навигатор нашей жизни. Мы можем знать, что делать и чего не делать, просто ориентируясь на это. Then, Mahaprabhu quoted one verse from the Mahabharata. Махапрабху процитировал один стих из Махабхараты. Такопатиштат срутайо вибхинна насаприти яса матам на бхиннам. Дармасы таттвам нихитам гоям. Махаджано ейна гата сапанта. By logic and reason, you cannot establish any sound conclusions. С помощью логики и доводов невозможно прийти. By argument. Невозможно прийти к конкретному достойному выводу. Different scriptures give different prescriptions. Потому что в разных священных писаниях изложены разные пути, разные методы. All the different rishis, famous rishis, they have different opinions. Otherwise, unless you have a different opinion from the other rishis, you cannot become a famous rishi.
Because you'll just be a follower of some other famous rishi. И даже мнения разных риши сильно разнятся друг от друга, потому что невозможно стать известным риши, не опровергнув философию какого-то другого мудреца. So if by logic we cannot understand what to do and what not to do, and by reading many shastras and by consulting with rishis, then how will we decide? И если невозможно прийти к правильному выводу или решению, полагаясь на логику и аргументы, то как определить, как действовать в разных ситуациях? Dharma satatvam nihitam guhayam. The secret of dharma is kept in the heart of the Mahajans. So Mahajano yena gata sapanta, the best path in life is to follow in the footsteps of those great saints. Секреты праведности кроются в сердцах Махаджанов, великих личностей. Поэтому лучшая ориентация – это просто следовать их примеру. Поступать так, как поступали они. So, now we are in Mathura. Сейчас мы находимся в Матхуре. Just behind you is the birthplace of Krishna. За нами расположен храм. It is called место явления Кришны. Называется Janmasthan, the birthplace. Называется Janmasthan, место рождения Кришны. But actually, I hope no one's listening. It's not actually the Janmasthan. Но мы не верим, что это Janmasthan. Я надеюсь, тут никого из местных нет. Because Janma means birth, and Krishna took birth from the womb of Yashoda in Gokula Mahavara. То, что Janma означает рождение. Мы знаем как факт неоспоримый, что Кришна родился из лона мамы Яшоды в Гокуле. But at exactly the same time, at midnight in the month of Bhadra. Но одновременно в полночь в месяц Бадры. See Krishna. His expansion, that is Vaibhav Prakash expansion, with four arms carrying a chakra gada, Shankh and Padma, appeared not born like a natural baby from the womb, but just manifested in the prison cell of Kamsa Maharaj here. То самое мгновение, когда Кришна родился из лона мамы Ишоды, его экспансия, четырехрукая форма, проявилась прямо из Севаки. Vrindavanam pratyaja paramekam nagacchati. Krishna never leaves Vrindavan. Проявилось тут в Матуре, потому что сам Кришна никогда ни на шаг не отлучается из Вриндавана. So this was his expansion. Это была его экспансия. Called Vasudev Krishna, the son of Vasudev. Vasudev Krishna, сын Vasudeva. So here in Mathura there is a mixture, there is sweetness but with Aishwarya Bhav. Knowledge of Krishna's opulence mixed. Тут в Матуре присутствует Мадурия, сладость, но она присутствует с примесью Ашварья Гьяны, что жители Матуры знают, что Кришна Господь. So even though it is said, the distance between Vrindavan and Mathura is the distance between two fingers. И несмотря на то, что считается, что расстояние между Матурой и Вриндаваном это как расстояние между двумя сомкнутыми пальцами. They're side by side. But the distance in Bhav is millions and millions of miles. Но расстояние в настроении, оно миллионы, миллионы километров. Because in Vrindavan, Nanda, Yashoda, all coward boys and gopis, no one has any idea that Krishna is God. Потому что во Вриндаване ни родители Кришны, ни его друзья, никто даже не ведает и не задумывается о том, что Кришна это Бог. They all think he is a Gopal. Они его относятся к нему как к одному из своих, как к родному близкому, как к пастушку из своей общины. But here in Mathura, но тут в Матхуре they know that Krishna is Bhagavan. Они знают, что Кришна Бог. But because they have sweetness, they sometimes forget. Но из-за того, sometimes they know, sometimes they forget. Тут все знают, что он Бог, но из-за того, что в их сердцах также в их любви много мадури и сладости, иногда периодически они мимолетно забывают о том, что они Бог, потому что он Бог. So, on this side of the town is Bhuteshwara Mahadev. В этой стороне расположен храм Бхутешвара Махадева. And near to that, that area of the town is called the Mallapur. Райончик неподалеку от этого храма называется Малапур. It's where all the families of the wrestlers used to live, because Mathura is famous for wrestling. И там жила община борцов, потому что Матура славится
творцами. And the son of the Brahmin, his house was there, just near Mahaprabhu. И как раз дом этого. So that's why he was coming to this temple daily and met Mahaprabhu, and Mahaprabhu went there to take prasad. Дом этого Санодия Брахмана как раз был расположен рядом с этой общиной борцов, и поэтому он регулярно приходил молиться в этот храм, и Чайтанья Махапрабху отправился с ним к нему в гости на обед. So, I think that we should go with Kirtan now through the gate here and into the place of the birth of Sri Krishna. Я думаю, сейчас мы с Киртаном сходим в Джанмастан сначала. And we'll go into the prison cell of Kamsa Maharaj. Мы зайдем в тюрьму Камса Махараджа. Nearby there's a very big lake called Potarakund. Рядом расположено большое озеро Потаракунда. And Potra is a corruption of the word Pavitrakund. Изначально название озера было Pavitrakunda. Because each time, это уже искажение слова. Each time when Devaki gave birth to a child, then after giving birth she would come and take bath and become purified in that Potarakund. Павитра значит чистое озеро. Каждый раз, когда Деваки рожала детей, она омывалась в этом озере. So perhaps you know the history. That on the wedding day of Devaki and Vasudev. Может вы знаете историю, что в день свадьбы Васудева и Деваки? Kamsa Maharaj, the brother of Devaki, was driving her chariot very proudly. Oh, my sister is getting married, and it's a very big opulent ceremony. Царь Камса, брат Деваки, очень довольный в этот день, потому что его сестра выходила замуж, торжественным праздником. И он управлял колесницей, в которой сидела Девати с ее мужем. Because in Indian culture, wedding is a time to show your status to everyone. Потому что в Индии свадьба это предлог блеснуть своим статусом, своим социальным положением. So Kamsa Maharaj was very proud showing his status, my sister's getting married. Богатством. Поэтому для Камсы это был радостный день, был шанс блеснуть его богатством. But then suddenly there was Akashvani, a voice in the sky. И довольный Камса, он вез свою сестру, ее жениха в колеснице, но вдруг прозвучал небесный голос Акашвани. And the voice said, Asya ste astamo garbo, hanto yam bahase buddha. Этот голос сказал Камсе. О, Абуд, not Buddha. Buddha means it. Абуда. О, Абуда, you unintelligent Камса. О, глупец Камса. You don't know that the eighth child of the person whose chariot you are driving will kill you. Ты даже не ведаешь, что восьмой сын этой женщины, которая сидит в твоей колеснице, убьет тебя. So Камса Махарадж, to save himself. One minute, oh my sister, I love my sister, and the next minute took her by the hair and he was going to kill her with his sword. Камса, услышав это грозное предсказание, испугался и тут же схватил сестру за волосы, чтобы срубить ей голову мечом. This is a materialistic person. Вот это мышление, поведение. They always tell, I love you, I love you, but they'll kill you to save themselves. Обыватели, они всегда говорят, я люблю тебя, но ради собственной шкуры они прибьют вас. Ага. So then. И увидев, что Камса серьезно готовится убить Деваки, Васудев Махарадж стал успокаивать его, сказал, она не представляет никакой угрозы тебе. Тебе же сказали, что ее восьмой ребенок грозит твоей жизни, поэтому я обещаю тебе, когда она будет рожать детей, я их буду отдавать тебе. So Камса must, okay, let's continue with the wedding. Камса успокоился, тут же сказал, ладно, свадьба продолжается. So Devaki gave birth to six children. И за годы. One each year, and Kamsa Maharaj killed each one of them. Деваки рожала детей, она родила шестерых, и Камса зверски убивал каждого новорожденного младенца. Then the seventh pregnancy was the Sankarshan, that is Lord Balaram. Седьмая беременность, во время седьмой беременности в ее лоне появился Баладев Прабху. But Yoga Maya transferred him to the womb of Rohini.
Йога Майя перенесла Баладева из лона Деваки в лона Рахини. And now Rohini was pregnant. Vasudev Maharaj thought, maybe Kamsa will kill the baby of my other wife also. So he secretly sent her to go and live in Braj with Nanda and Yashoda. Rohini была другой женой Васудева, и Васудев испугался, что сейчас Камса уже настолько сошел с ума, так крикнулся, что, возможно, он решит убить ребенка и Рохини, моей другой жены, поэтому лучше спрятать ее где-нибудь. И он отослал Рохини скрыться во Враджи. So the first six babies means lust, anger, greed, pride, envy. The six, the enemies of the mind. Jai Hari Krishna Devaki Jai. Первые шесть убитых детей символизируют анархию, гнев, вожделение, зависть, похоть, anger, lust, похоть. Yes. So then, when these six have been cleaned from your heart, then the Gurudev appears in your heart and prepares asan for Krishna to appear. This is the meaning of Janmashtami, Krishna's appearance. Символика смерти этих детей, что вначале эти грубые анархи должны покинуть тело, эти нежеланные качества, как гнев, похоть, вожделение, зависть и так далее. И после этого Гурудев проявится в сердце и там подготовит асану для Кришны, чтобы он мог явиться в этом чистом сердце. So give pranam поклонитесь. And pranami some donation, поклонитесь some pranami to the service of Adi Keshav. Отдавьте денежку в пранаме. Pray to Adi Keshav Dev to bless you. Помолитесь, чтобы он благословил вас. And then from here we'll go to the prison cell of Kamsa Maharaj where Krishna appeared. И дальше мы отправимся в тюрьму Камса Махараджа, то место, где явился Кришна.